Сегодня мы будем играть в метель. Поехали. Так, давайте выберем главу Эмили. Так, все, мы в тюряге. Или в подвале. Короче, мы за решеткой. Давайте искать выход отсюда. Так, тут все не открыто. О, отмычка. Это гаечный ключ. Гениально. Ну-ка. И этим мы откроем решетку. Ну да, мы открыли решетку. Согласен. Так, включаем свет. Так. Тут похоже, что тут жили какие-то бомжи. Тут нужен пароль. Так. Это что, компрессор? Ну-ка, дайте я включим. Походу, надо сваливать. Бежим! Наверное, он ничего не заметил. Он, наверное, слепошара. Фух, я выключил свет. О, тут какие-то цифры. 681. Окей, может, это поможет? Что не так? Шок, наверное. Никого не было. Мужик, что, давай договоримся. Я тебе дам 100 биткоинов. Ой-ой. А может не надо? Помогите. Ну пипец, нас усыпили. Фу, хорошо. Я думал, все начнем заново. Но нет. Блин, тут заперто опять. Говорите, тут заперто. Так, ладно, тут ничего нету, какой-то лист. О, ручка, это классно. Так, хорошо. Давайте поищем что-нибудь. Конечно, тут ничего не было. Идем дальше. Так, что тут? Так, вроде пароль 681. Погнали. Да, это тот пароль. И у нас есть телом на фигалом. Так, все, плеер просто свет выключаем. То есть закрываем дверь. Цепляем ручку и открываем дверь. Так, что тут? Ага, капкан. Тут веревки, вы серьезно? Тут ничего. Ладно, давайте. А что мы лом сделаем? Кусок клей, да? Ну-ка, давайте засунем его туда. Спокойной ночи. Стоп, он же не будет там шуметь, да?
закрываем за собой и ждем. Так, я на связи снова. Эй, маньяк-психопат. Ой, я не закрою дверь. Мне конец. А может, не надо? Нет, нет, нет! Блин, зачем я это сделал? Да ну нет. Так, привет, ребята. Я тут сейчас снова перепохотел. Вот этот маньяк-психопат, дурак, куда-то уходит. И теперь у нас доступна его комната. И что тут надо делать? Так, сейф. Ну как его открыть? Так, ребята, как же... Какой тут вообще должен быть пароль? Так, все, погнали. Так, я тут нашел ножички. И сейчас мы ими что-нибудь сделаем. А еще проверим ящики или шкафчики. О, ведро. Ну, и все. Так, ребята, все. Чё, погоди-ка. Нет, тут никого не было. 3, 2, 1. Что? Мужик, нет! Так, ребят, берем ножницы и идем резать веревку. Так, опять тут капкан. И что тут делать? Ребята, тут это воду налил воды, сюда пришел, открыл эту штуку, достал масленку. Ну что с ней делать? Походу придется призвать того самого маньяка. Погнали. Это мы закроем, и другой закроем. И остался ванная. И теперь нам надо вот так вот. Все. Ла-ла-ла-ла-ла. Так, что ж тут будет теперь?
иди. Ой, ты чё? Фу. Мне нужно даже масленку. Не пустую масленку, ну, короче, вы поняли. Ну что ж, ну что, 5 раз, 2, 4, 5, 6, 7, 9. Так, все, когда он туда пойдет, я наберу масленку у него. То есть заберу масленку. Все, погнали. Не, стой! Я понимаю, это все. Масленка с маслом. Хорошо. Так, теперь уже нам эту дверь. Так, что тут смазывать? Так, все, я смазала какую-то фигню и покрутила вентиль. Так, теперь идем вроде туда. Так, дайте подумать, что тут поделать. Я тут нашел в шкафчике кое-какую штучку-дрючку, это ключик. Ну, а после чего? Ну-ка, давайте посмотрим. Так, это что, это совсем другого? Наверное, отсюда. А, нет. Смотрите, что я нашел. Да, я взял подсказку. Только надо кое-что проверить. Так. Вроде это все на месте. Бежим. Так, там должен быть предохранитель. Ну, он же у нас, да? Вот еще. Нет. Да блин, ты сам что? Стой, может без этого, а? Нет! Так, мы освободились. Предохранитель в наших лапках. А, значит он там. Блин, что делать? Это вот оставляем предохранитель.
предохранитель. И теперь нам нужна ключ-карта. Так, ребят, смотрите, что я добыл. Это раствор МЛ-245. Называется. Так, вот, смотрите. Вот тот самый лист. Второй, 1, 3, 2, 8. Так, дальше мы должны его зафиксировать. Но для начала мы сделаем вот так. Согласен. Так, какой пароль? А вроде бы 1, 3, 2, 8. Ready. Fight.